أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Уважаемые братья, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сегодня у нас необычная тема. Вопросы задают. 3 вопроса будем обсуждать. Чихание, зевание и использование телефона мобильного. Как использовать? Пускай это будет в мечети, за пределами мечети, не имеет значения. Вот эти 3 вопроса. Я постараюсь вкратце разъяснить вам. Это последняя книга, то есть имеется в виду, раньше телефонов не было. Сегодня современники из того, что хадисы пророка и аяты из Корана, что нельзя заниматься вредительством, плохими словами остерегаться, нецензурными словами. Из этого ученые сделали выводы и решили, что какие адабы нужно соблюдать в этих 3 случаях. Чихание – это поневоле человек может чихать. Может это и быть болезнью тоже. Как нужно чихать? Мы все свидетели, что такие голоса издают, орут на все горло, чихает, хоть бы рот прикрыл носовым платком или чем-то. Нет, он открытым, все брызгает свои эти самые, и очень не соблюдает некультурный образ жизни. Как нужно чихать? Аль-итасу халатун ин'икасиятун юдафи'у биха джисма ан нафсихи литтахассус бима я'уку. Он поневоле говорит, чихание человеку приходит. Может, это в виде болезни или чего-то. В любом случае, если тебе пришлось чихать, ан яхмид Аллаха, ты должен делать хамд Аллаху, алхамдулиллах, после того, как чиханул, и после этого хамд. وَبِحُضُورِهِ أَنْ يَدْعُوا اللَّهُ о том, кто рядом сидит, أَنْ يَدْعُوا اللَّهُ بِالرَّحْمَةِ يَرْحَمُكَ اللَّهُ. Всем, кто слышал чихание своего брата и услышал от него «Алхамдулиллах», нам всем остальным следует «Ярхамук Аллах», пусть Аллах рахму сделает тебе. Сказать это тоже суннат. «Иза атасал муслиму», когда человек чихает, фа'алейхи ан юмсика миндилан, он должен носовым платком или одеждой, или рукой, если ничего нет, то уяллаху а'ла фаммихи, прикрыть рот, ля Аллах ятатая разазу, чтобы от него не исходили брызги. Аламан юаджихуху, тому, кто напротив тебя сидит или вокруг тебя сидят, если ты не прикроешь, ты будешь брызгаться им. Фаюзих бихи, и это будет зарал, причинение неприятности своему собеседнику. Кама яхсуну, так же, как и следует ему, ан юхавиля ваджаху ал-нас, отвернуть лицо от людей. Или вани тами, на еде, когда человек за едой сидит, вот люди просто кашляют. У него в привычку вошло, он кашляет, не обращая на то внимания, у него это в крови уже, и рот не прикрывает. Рядом сидящему же это брезгливость. Зачем так? Любой кашель нужно отвернуться от еды и от людей в сторонку и прикрыть, плюс руку тоже нужно прикрывать. Этого не делают, они в порядке вещей, как будто он сам один, и кашляет и брызгает во все стороны. Это тоже несоблюдение адаба, этики. Инкана джалисан, если он за едой,
алал-маидати сидит вместе с людьми. Для хадисе Аби Хурайрата, так как Абу Хурайрат, это ближайший сподвижник нашего посланника, он сказал: «Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам, наш пророк был, иза атаса, когда чихал, вада ядаху, он прикладывал руку, аусобаху или одежду, аляфихи, народ прикладывал, закрывал. Вахафидла биха саутаху, и этим уменьшал голос. Таким голосом громогласно чихают некоторые, без стыда и совести, окружающих, что ли, он не видит. Вот так вот. Чтобы приглушить голос, закройся полностью внутри или прикрой носовым платком или чем-нибудь, и не издавая голос, старайся чихать так, чтобы не вредить обществу. Это достоверный хадис от Абу Хурайрата. Второе. Ан-яхмид Аллаха ба'да интихаи. После того, как чиханул, Алхамдулиллах сказать следует. Это тоже суннат. Ва'алал хазирина, присутствующим вокруг людей, ат-таваджуху илейхи бид-дуаи, дуа делай ему, то есть ярхамукаллах, пусть Аллах смилуется над тобой. Это хороший дуа. Но кто не услышал алхамдулиллах от чихающего человека, ему ярхамукаллах говорит не следует. Он хамд не сделает. Даже если, чтобы получить дуа от своих сотоварищей, ты алхамдулиллах сказать, это же хорошо, чтобы все сказали, пусть Аллах смилуется над тобой. Поэтому не забывайте говорить алхамдулиллах, чтобы сидящие сказали ярхамукаллах. Уюджибухум, а уже я в свою очередь, если я чихнул, сказал алхамдулиллах, а вы сказали ярхамукаллах, мне опять-таки следует юхдикумуллаху ва юслиху балакум. Пусть Аллах вас направит на истинный путь, и все ваши дела Аллах решит положительно. Вот так сказать следует. Когда мне хам делают, я молчать, мне тоже неудобно бывает, и поэтому я должен сказать «Юхдикумуллаху ва юслиху балакум». Это очень красиво. Для хадиса Аби Хурайрат, обратите внимание, это хадис тоже передает Абу Хурайрат, радийаллаху ан. Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам. Пророк сказал: «Иза атаса ахадукум, кто из вас чихнет, фалякул алхамдулиллах, пускай скажет. Валякуллаху ахуху, а брат рядом сидящий, пускай скажет. Ау сахибу или друг. Ярхамукаллах. Вайза каллаху ярхамукаллах. А если ему сказали ярхамук, если они сказали ярхамукаллах, фалякул, ты скажи, юхдикумуллаху ва юслиху балакум. Равахул Бухари. Самый достоверный хадис. Бухари передал. А если же человек подряд раз чихнул, два, три и так много раз чихает, и требуется ли фалаятлубу такрарун ташмитин и алхамдулиллах и говорит ярхамукаллах, будоражит общество, тогда не следует. Раз один раз сказал, ты как будто бы ты исполнил свой долг. В присутствии пророка, саллаллаху алейхи вассалам, один человек чихнул. Факал Аллахун, наш пророк сказал ему: ярхамукаллах, пусть Аллах смилуется над тобой. Сумма атаса ухра, а потом еще раз он чихнул. Факала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам, пророк сказал: ар-раджул мазкумун. Он заболел, наверное, болезнью чиханиями, этой болезнью заболел, наверное, сказал. Другой раз, уже третий раз, он, ярхамукаллах, не стал говорить пророк. Но если тот, кто чихнул, алхамдулиллах, не сказал, тогда ярхамукаллах говорит тоже не следует. Он Аллаху хамд не сделал. Какой ярхамукаллах? Ты ему отвечаешь, раз он хамд не сделал. И только тому, кто сделал хамд Аллаху, тому ты только говоришь ярхамукаллах. Это коротко. Второй вопрос – тафауб. Но хочу сказать, что чихающих Аллах любит, а зевающих не любит.
Инна Аллаха юхиббул итаса ва юкриху саариба. Аллах любит чихающих, не любит зевающих. Зевание далилюл касали – это признак лени. Вот лентяйничает, безработный, ничего не хочет двигаться, и он зевает все время, шайтан заходит, выходит. Вот состояние того, кто открывает часто рот. Волмалали или скука. Когда скучает, тоже много зевает человек. Поэтому лизалика карихахуллах. Поэтому Аллах не любит, говорит, зевающих людей. Валлахика минху шайтан, и шайтан тоже смеется над ним. Я добавил бы от себя, когда зевает человек, некоторые категории людей голоса такие издают, открывая свой рот. Если бы этот человек посмотрел бы на себя в зеркало, когда он открывает рот, зевает, еще бормочет там чего-то, даже в этот момент, будто он что-то амал делает или чего. Просто когда рот открывает, вообще зачем рот показывать? Прикрой его левой рукой. Даже в намазе ты прикрыть, это суннат нашего пророка. Но если бы, конечно, вы вспомнили о том, что пророк в своей жизни ни разу не зевал, и прижмете зубы, вот это зевание, она сама уйдет от тебя. И даже не захочется зевать. Вспомнив, что пророк в жизни своей ни разу не зевал. «Лам яхталим катту таха мутлакан абада, вама татааба аслан фи мада замани, мин худдавабу фалам тахриб, вама вакаат зубабатун абадан фи джисмихил хасани». Это длинное стихотворение о пророке. Я первые 2 строчки хочу перевести вам. «Лам яхталим». Извержение семени с пророком не происходило в своей жизни ни разу. То, что с нами каждый день происходит, это в постели, мы мочим свои трусы, с пророком такого не было. «Вама татааба аслан» в своей жизни ни разу он не зевал. Мада замани, в течение всей жизни. Минхуддавабу, животные от него не избегали, как от нас. Собаку увидел или нагнулся, сразу убегает. Боится от тебя. От пророка нет, наоборот, рядом ходили, окружали, хвостами виляли. Животные от пророка не убегали. Пусть это будет домашние, пусть это будет дикие животные. Вама вакаат, не села. Зубабатун абадан фи джисмихил хасани. На ее благословенное тело машкара в своей жизни ни одна муха, ни один комар на тело пророка не садился. Субханаллах. Но это длинное, я хочу на вопросы ответить ваши. Значит, человек должен прикрыть рукой аля фаммихи на рот свой, хатта ла тудхилху, чтобы не заходили ба'дул хавами машкара, чтобы в рот не заходило. Хотя бы с этой целью закрыть нужно, говорит, рот. А если можешь вообще предотвратить это зевание, тогда пускай сделает. Прижми зубы. Просто прижми зубы, вспомни, что пророк в жизни не зевал, и прижми зубы, и она уходит. И даже не захочется больше зевать. Каждым разом, когда вспомнишь, что пророк наш в жизни не зевал, она отходит. А когда закрыл рот, тогда говорит астагфируллах, тоже скажи, тот, кто зевал. В хадисе Абу Саид аль-Худри, кала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам, посланник Аллаха сказал: «Ида тасааба ахадукум, если кто-то из вас хочет зевать, фалюмсик ядаху, приложите руку аля фихи на свой рот, фа инна шайтан ядхулу, заходит в этот открытый рот». Чтобы шайтан не зашел в твой живот. Раваху Муслим передал это хадис, достоверный хадис.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أبو هريرة أن النبي наш великий посланник صلى الله عليه وسلم قال إن الله يحب العطاس любит чихающих ويكره الثعالب не любит зевающих. Вот это хадис пророка. فإن عطس أحدكم если кто-то из вас чихнет وحمد الله تعالى и хамд сделает Аллаху, алхамдулиллах, скажет, кана хаккан аля кулли муслимин, любому мусульманину, который слышит твое чихание и слышал твой хамд, самяху, который слышит, как ты говоришь алхамдулиллах, якулу лаху, ему должен сказать, ярхамукаллах, пусть Аллах смилуется над тобой. Уамма татаубу, а зевание, фаиннама хуа это мина шейтани, исходит от шейтана. Фаида тасаба ахадукум, кто-то зевать, если хочет, фаляруддаху, пусть отвернет это. Мастата, как может, так и постарается, чтобы не зевать, а прикрыть рот или прижать зубы и так далее. Фаина ахадукум, ибо любой из вас, из-за тасаба, когда вы зеваете, лахика минху шейтан, шейтан поистине смеется над вами. Равахул Бухари передал. Это тоже достоверный хадис. Вала аннаху шахидун манзирихи. Тот, кто зевает, когда открывает, он предельно открывает свой рот. И если не прикладывает он ничего, если бы он в зеркало увидел бы манзируху свое изображение лица фильмараты, ла адрака аннаху манзирун, он наверняка понял бы, говорит, что это мунфирун, это как брезгливо отнесся бы сам на свое лицо, посмотрев, когда он открывает рот. Лайк балуху аззауку ассалим. Ни один табиат, хасият, нрав человека не воспринял бы вот такое изображение лица. Страшный вид бывает у того, кто зевает, во все открывает рот. Поэтому старайтесь не открывать рот. И если вы даже захотели открыть, ла махалата, тогда хоть прикройте этот рот. Адабу истималь хатифи, использование телефона, мобильного телефона. Аль-хатифу, телефон, ни'матун, это большой дар, большой ни'мат Аллаха. Биха этим телефоном алайна ликадай масалихина, чтобы мы наши маслихаты, наши дела могли завершать там за 1000 километров, поговорить и высказать свою мысль, и тебе ответили. Это очень большой ни'мат Аллаха. Вот чтобы мы сэкономили время. Нет, естественно, такси занят, поехать куда-то, да сказать или нет сказать, сколько времени мы тратим. А то поднял телефон и сказал свою цель. Но фалайса минал адаби, далеко не адабом является наджалаху, когда мы это используем никматан против Аллаха. В греховном деле, когда мы это используем, лигайри ма хаджата, где нету никакого хаджата, мы там переговариваемся. Ну, вы сами знаете, ненужной болтовней занимаетесь, связываетесь с женщинами там, и так далее, и так далее, и себе зарабатываете большие грехи. В Эмиратах сколько женщин были обмануты, а они это не могли перенести, с моста прыгали и умирали. И только по причине этого телефона негодяи связываются через подружек, через друзей, познают номер телефона, спрашивают и спорят, вешают лапшу, извините за выражение, вот так обманывают людей. Сколько же добра в этом телефоне, столько же и зла. Но теперь от нас зависит, в каких целях мы будем его использовать. А теперь послушайте, как нужно пользоваться. Ятаджаннабул абату фихи, вы игры, заниматься игры. Там с утра до вечера одни сидят, я не знаю, как они не надоедают им. И женщины тоже сейчас не отстают. Дети телефоны, женщины телефоны, девушки телефоны. Все только за телефоном сидят, куда-то звонят, кого-то слушают. Эти разные сообщения. Только этим и занимаются.
Кормить детей даже не смотрит. На телефоне один показывает. Пока в сарай пошел один, и сосок коровы из-под низу, и пьет молоко прямо из вымя коровы. Корова спрашивает его: у тебя что, нету матери? Где она? Она за телефоном сидит, говорит. Пока он проголодался, сам пошел, самообслуживанием занялся. Но это как бы анекдот, говорится, но в этом есть доля правды. Очень много детей заброшены, неухожены, только за то, что их матери безразличный образ жизни ведут за телефонами и мучают свою семью. Остерегаться нужно от лишней болтовни. Кани самалаху лиль-мизах, для шуток, вализаджи, для испуга. Твой сын там в аварию попал, он подшутил, она мучается, бедная, не знает, куда деваться, собирает деньги и уходит, сапар делает, а это насмеивается над ней за то, что обманул. За такой обман вы очень суровое наказание понесете. Я же пошутил, думает он. Вот такая шутка, на тебя же и она обернется один прекрасный день. Разве можно вот так пугать людей или страх наводить телефонами? Когда нет у тебя никакой нужды, пустую занимать линию. А может быть, к нему есть люди, которые хотят дозвониться, а ты часами занял и пустой болтовней занимаешься. Он не может дозвониться, сказать свою мысль. Второе. Аллах татасиля биахади аукатин, не звонит людям такие времена, которым нельзя ходить к ним домой. Зиярат дело тоже запрещающие времена есть в книгах. Вот запрещающие времена, когда ходить нельзя к человеку в гости, такое время и звонить тоже нельзя. Какие же эти времена запрещающие? Вахибакиран, это рано утром. Может, отдыхает человек, а ты тревожишь своими звонками. Вакаблал фаджри, или до рассвета, до азана, еще ночное время, ты звонишь. Это тоже нельзя. Вактил кайлулати, когда люди ночью встают, тахаджуд делают, намаз, перед обедом 1 час заснуть, это суннат нашего пророка. Кайлулат называется это время. До обеда, до азана заснуть тому, кто ночью встает. Вот такое время тоже не звонит. Вофи вахте мутаахирин мин аллайли, или посреди ночи, после полуночи, там такие время, когда люди отдыхают, гости не ходят, такое время и телефоном тоже не нужно заходить в гости. ومن الأدب также от адаба Аллах татиля аль-хадиса, много не занимать время у человека. Хофьята ан якунал мутахаддису, возможно, с кем ты собираешься беседовать, муштагален, он занят. А он поднял, увидел, что ты звонишь, лучший друг, и поднимает он. А он пока свое дело, руки мокрые или заняты, или грязные, он отвечает тебе, а ты часами болтаешь ему. Слушай, перестань болтать и трубку положить, тоже ему неудобно. Это тебе должно быть неудобно звонить ему, не спросив, во-первых, занят ли ты или нет, можешь ли говорить со мной. И тогда тоже, если он разрешит, очень кратко объяснить свою цель, а потом положить трубку. Хуфьятан, из-за неудобства не кунал мутахаддису, может быть, ты с кем ты собираешься разговаривать, муташагилян, биамалин зарурин, очень важным делом занялся он, а ты позвонил и забираешь у него время. Ау аннаху ала мауидин, или он на обещании, там на встрече находится. Ау анна ахарина, или другие люди, которые хотят дозвониться до тому человеку, которому ты позвонил, янтазируна фатхал хаты, пока линия откроется, они в ожидании. А ты занял эту линию, с ним беседуешь, причем ненужной болтовней занимаешься, а все люди, которые важными делами хотят заняться, ты им мешаешь. Лихдисуху биамрин хамин, что и важные дела, они приходится часами откладывают из-за того, что ты занял линию. Из-за ванна джарасул хатипи, а если вдруг зазвонит телефон,
Варапатал мухтапу, когда поднимает он трубку, факул скажи сначала нам. Да, слушай, может быть женщина, может мужчина, ты же не знаешь еще. И поэтому ты скажешь нам. Ну, конечно, если тебе известный номер пришло, мужчина, тогда можешь опередить его, ассаламу алейкум, сказать, это твое право. А когда неизвестен новый номер, ты скажи нам. О, ман, что это? С кем имею честь? С кем я говорю или с кем имею честь? Иш'аран ли талаби бистидадика лиль хадиси маху. Ты твою готовность сообщаешь ему, что сможешь говорить, беседовать с этим человеком. Уиджибука талибу, а тот, кто тебе позвонил, после того, как ты ответил ему, ассаламу алейкум, пускай скажет, поприветствует тебя. Лианна хукму дахили алал хати, значит, хукму того, кто зашел в линию, ка хукми дахили минал баби, подобно тому, кто зашел в дом. Открыл дверь, ты зашел в дом, точно так же открыл телефон, звонишь кому-то, точно такой же хукму. Дом, когда заходишь, разве ты не даешь салам? Точно так же телефоном тоже так же следует в первую очередь саламом приветствовать собеседника. А потом представляешься, это такой-то, такой-то человек с тобой звонит. Не представив, это не культурно. С кем он имеет беседу, ответит тебе на твой вопрос или нет. А если представиться, тогда уже воспитанный человек, и ты тоже, соответственно, воспитанный ответом ответишь ему. После того, как ты ответил на салам, он представляется. А потом уже говорит свой хаджат. Почему он тебе позвонил? Вот он таги, разговор тоже заканчивается саламом также. Ураддука алейхи и твоим ответом. После окончания разговора ассаламу алейкум говоришь, а тот тоже говорит тебе ва алейкум ассалам. Как красиво. Однако у нас это не соблюдается. Но не у всех, я сказал бы. وَإِذَا كُنْتَ فِي زِيَارَةِ أَحَدٍ. А если ты находишься в гостях и зазвонил телефон, не адаб говорит, антубадиль раф'и симаати валь иджабати. Сразу поднимать и в обществе все сидят, а ты отчитываешься перед ним, да, туда. И может он часами будет болтать. Разве красиво? Кому нужен твой разговор? Закрой телефон или встань и уйди в сторонку, чтобы обществу ты не вреди. Они твою болтовню слушают, что ли, рядом сидят. Некрасиво это. Какой бы важный разговор ни был, тогда обществу это не нужно. Не нужно говорить, прямо сидя здесь в общественном людей, поднимая трубку и отвечать. Не нужно это делать. Или приглуши сразу, или в крайнем случае скажи, я перезвоню. Но здесь в общественном месте отчитываться перед кем-то не следует. Это очень некрасиво. Ну, здесь еще есть кое-что. Я думаю, из сказанного мы сделаем для себя вывод и будем по мере возможности соблюдать адаби. Я еще раз хочу сказать то, что раньше тоже говорил. Телефоны девочкам не нужны однозначно. Если муж посчитает нужным, когда ты выдал свою дочку замуж, муж, если посчитает нужным, тогда пусть муж покупает. А вам, уважаемые братья, ни в коем случае, она в школе, она там где-то в техникуме. Я знаю, что она и в техникум может попасть, и в школе. Ну, телефон зачем им? Только что она от вас отлучилась. Ей надо в школе сидеть и с вами разговаривать, что ли? А где гарантия, что она так же, как и с вами, с другими тоже не будет болтать ненужное? И что она не обманется? Где гарантия? Чем ваши дети, девочки занимаются? Все вы контролируете? Знаете, у кого на руках телефоны? Абсолютно не знаете. А я знаю, ничем хорошим они не занимаются. Кроме плохим. Поэтому очень остерегайтесь. Не покупайте. Если кто купил, отберите их, пока не поздно. И если только муж пожелает купить своей жене, своей невесте телефон,
это его право. Вы не можете мужу запретить. А вы, если это сделаете, вы грешники. Берете большой грех на душу, не делайте этого. Даже парням тоже не следовало бы в ученическом возрасте. Они постоянно за этим телефоном время проводят, убивают время. Нет, чтобы заняться полезным, прочитать Коран, прочитать хадисы пророка. Ну и так далее, и так далее. Нет, они этим не занимаются. Лишняя минута, они за телефоном. Все тратят. А вы в этом виновны. Дай Аллах нам силы и возможности исполнять требования Аллаха, как подобает истинным мусульманам, блюсти то, что Аллах нам предписал, и остерегаться от запретов. Пусть Аллах смилуется над нами и простит наших грехов. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.